так скажем, первое, это у нас идет Gyproc Strong Acoustic, это гипсовая плита с волокнами, то есть толщиной 15 миллиметров, то есть это непростой гипсокартон. То есть задача его первая, то есть звуковые децибелы, они должны удариться, звук он делится, там есть шумовой, голосовой, то есть структурный, 5-10. То есть именно звуковой звук, он должен удариться сначала в плотный сердечник, в базальте он расщепляется, а в фибролите он опять ударяется в более плотный сердечник, и он расщепляется, и звук теряется. То есть вот принцип Воу. непосредственно звукоизоляции, да.